Буду как самый дракон. Сегодня буду взрывать 10 на 10 блоков динамита. Давайте приступим. Так, вот. Готово. Сейчас. Ой, что-то я стал. Вот. Так вот. Давайте. Это был вот это взрыв. Это был взрыв. Почти. О, какой большой взрыв. Еще бы 10 таких штучек вверх, то на взрыв будет особенно много. Если вы этого так не работаете. Вот такой получился взрыв динамита. Сам дракон. Удачи. Всем пока.